В Україні кожну годину від раку молочної залози вмирає одна жінка, і кожні 35-37 хвилин виявляється новий випадок захворювання, невблагана статистика і сухі цифри, за якими доля жінок, коханих, дружин, матусь, доля їх дітей і сімей, безсонні ночі, рідних і дорогих людей. Кожна історія хвороби це напружена боротьба, справжня битва лікарів-онкологів за життя. Мамологічне відділення Херсонського обласного онкологічного диспансеру було відкрито 1 вересня 2009 року. Відкриття його викликане значним зростанням онкопатології молочної залози у Херсонській області. щороку виявляється близько 450 випадків раку молочної залози. При цьому хворі з третьої четвертої стадією складають 25%. п'ять відсотків. жінка поступає запущеної стадії рака молочної желези. Как правило, мы спрашиваем, почему так получилось и по какой причине это запущенность. Первое, что больные отвечают, это страх. На втором месте, значит, больные, которые поступают, опять-таки, запущенными стадиями рака, значит, они занимаются самолечением, обращаются к принимают разнообразные биодобавки. Есть континент больных, которой нашла опухоль, она никому не говорит, ни родственникам, ни детям. Як буде, так и буде. Но она, оказывается, поступает к нам. И мы делаем операцию, расширенную уже операцию, применяем комбинированные методы лечения, лучевую терапию, химиотерапию применять. И я не видел еще ни одной женщины, которая бы не жалела, почему она не пришла вовремя на первой и второй стадии, больные, которые поступают к нам вовремя, которые обнаруживают, которые обращаются, которым диагностируется первая и вторая стадия. <связь> Значит, таким больным это намного меньше затраты, во-первых. Во-вторых, э радикальные операции приводят к выздоровлению. І таким бальним ми молочну железу не видаляємо, а видаляємо частично». Спеціалісти впевнені, що сумна статистика могла б бути значно нижчою, якби жінки більше знали про це захворювання і вчасно на ранніх стадіях зверталися за допомогою. Діагностика рака молочної желізи, це мамографія і пункціонна біопсія. От мамографія може виявити опухоль. размерами где-то 0,3 миллиметра. Представляете, это опухоль, которая в молочной железе, она руками не пальпируется. Вот эту вот можно опухоль на такой ранней стадии выявить и потом под контролем УЗИ мы уже делаем пункцию туда, берем анализ этой маленькой опухоли и мы получаем ответ и делаем радикальную операцию и больные выздоравливают. Если есть э -э, патология в молочной железе вот таким больным и 40 лет, из, после 40 лет, положено раз в год, раз в год проходить маммографию. Если нет патологии молочной железы, таким женщинам необходимо проводить маммографию один раз в два года. Но учитывая то, что маммографу у нас в области не хватает, очень большое значение имеет это самообследование. То есть, если женщина каждый месяц будет осматривать свои молочные железы, зная норму, она каждый месяц смотрит свои молочные железы, вот перед зеркалом посмотрит, нет ли никаких тяжений. Правой рукой левую молочную железу, левой рукой правую молочную железу. Пропальпірує а то тома пальчиками і все це знає свою нормальною молочної ж лісу. каждый день вона знає. І буквально какие то з'являються изменения, змінення, это це вже насторожить. Мамологічне відділення сьогодні це сучасна спеціалізована служба з комфортабельними палатами на одне-три ліжка, якому надається медична допомога хворим на доброякісні та злоякісні новоутворення молочної залози. У відділенні розгорнуто 30 ліжок. Працюють три. 3... Лікаря онкохірурги першої категорії Олег Швець, Євген Нагаєв і Євгенія Фадєєва очолює відділення лікар-онколог вищої категорії, головний онколог області Олександр Головацький. Олександр Пилипович хірург високої кваліфікації. Він досконало володіє сучасними методами лікування злоякісних новоутворень, активно втілює досягнення медичної науки і передового досвіду в практичну діяльність онкологічної служби області. Кадри у нас средний медперсонал и врачи, вот, это люди, которые уже много лет здесь работают. Это люди, которые работали в старом онкодиспансере. Они перешли сюда и продолжают работать здесь. У них очень большой опыт. Они, насколько знают значит, эту патологию уже, средний медперсонал, они, я вам скажу, на уровне врачей. Разве то, что они оперировать не могут? Так что коллектив у нас старый, прекрасно работает. Завдяки підтримці і сприянню головного лікаря-онкодиспансеру Ірини Сокур мамологічне відділення впроваджує прогресивне і нове, дбає про фаховий рівень спеціалістів. У відділенні працюють досвідчені медичні сестри, відповідальний молодший медичний персонал. Їх чуйні серця і золоті руки допомагають хворим скоріше одужувати. Враховуючи специфіку закладу, тут всі мають бути трохи психологами. Помимо того, что наши сестрички профессионалы, они еще и психологи. Они беседуют с больными, они рассказывают им, что это не страшно, что надо только бороться и только поверить врачу и медикам, и тогда болезнь отступает. Не страшна сама болезнь. Самое главное, как ты с ней борешься. Женщины не должны бояться слова онкология. Я понимаю, с первого раза наступает шок, но поступая в наше отделение, у них появляется надежда. И если те люди, которые становятся на сторону врача и борются с этим недугом, болезнь наступает, поверьте нам. Сегодня коллектив отделения находится у прекрасному приміщенні, про яке так мріяли і очікували багато років. Тепер хворі можуть лікуватися в нормальних умовах і повертатися до життя. Я бы хотела сказать всем женщинам нашего города, первое, что, что работают в онкодиспансере люди профессионализма высочайшего класса, это первое. Второе, мы к ним должны идти за здоровьем и не бояться этого. Ну и, конечно, я бы хотела еще, знаете, о чем сказать, любить себя. Вот если человек себя любит, если женщина себя любит, она будет заниматься своим здоровьем. А помогать будут ей, конечно, такие профессионалы, которые работают здесь. Это Гловацкий Александр Филиппович, это Маргунов Александр Александрович, это завгинекология. Это персонал медицинский, медсестры, которые делали химиотерапии, делают, которые делают перевязки. Команда сплоченная в мамологическом отделении. У них все, понимаете, как они все работают на результат. То есть они знают, что они делают, и они поддерживают как родственника, вот всех нас, которые перенесли все это, вот поддерживают как родственника. Я прихожу к Александру Филипповичу за советами. Навіть якщо якісь проблеми в влічній житті, все одно я прихожу к нему, і мені советую. Мамологічне відділення наймолодший підрозділ Херсонського обласного онкологічного диспансеру, медичного закладу, якому нині виповнюється 65. А чим вимірюється цей відрізок тисячами врятованих життів? І заради цього варто жити. И Хотелось бы поблагодарить от сестринского звена, весь наш врачебный состав отделения, особенно Гловацкого Александра Филипповича, значит талантливого хирурга сердечно-добропорядочного, весь сестринский состав, младшее сестринское звено, поблагодарить их за их труд, добросовестный, самоотверженный. Учитывая специфику нашего отделения, мы боль наших пациентов делим на всех, радуемся успехам нашего отделения и хотим, чтобы все в их семьях было хорошо. Удачи, успехов всем с праздником. Своему отделению хотел бы пожелать, чтобы они опять-таки чтобы не болели. Здоровья им. Вот. Труд напряженный, особенно э, психологический. Такой контингент больных. Вот. Пожелать им, чтобы, э, чтобы зарплату повысили этим санитарочкам, этим медсестричкам особенно, вот. то же самое и врачам и дальнейшего развития в отделении, развиваться отделению.